утро. Ты пришел в гости? Да. Если ты пришел в гости в таком виде, у тебя будут проблемы, друг. Пришел в МК или в Текен? В Текен. Присаживайся. Я тебя подброшу. В Текен, значит. Да, в DLC. Текен не прямо, а ты сказал, что тебе на север. Где здесь остаться? Отель в 30 милях у шоссе. Есть закон, запрещающий мне остаться здесь? Да, я. Че ты докопался? Что ты сказал? Че ты выебываешься? Я тебе ничего не сделал. Во-первых, вопросы задаю здесь я. Ты понял? А во-вторых, здесь нет места таким, как ты. Гостевым. Здесь уже много таких, как ты. Вот почему. И тебе здесь не понравится. У нас тихая игра. И нам это по душе. Нам не нужны гостевые. Мы ждем Эрмака и Смоука. Скучно. Текен, впереди. Если хочешь дружеский совет, держись подальше от Mortal Kombat, и я до тебя не доебусь. Надеюсь, ты понял, ушлепок. Счастливо, а? Эй, ты куда идешь? Эй, я с тобой говорю. Ты чё, тупой? Ты арестован. Руки на машину быстро. Слушайся окопа, сосунок. Я сказал, руки на машину. Ты нарываешься, урод. Раздвигачку. Живо! Чёртовые гостевые. Так, что тут у нас, а? На кой фиг тебе такой нож? Для охоты. На кого, идиотина? Это уголовка. Твою мамашу.
привет! Не так давно вышел новый Combat Pack по Mortal Kombat 11, и одним из персонажей оказался культовый Джон Рэмбо. И возможно вы не планируете играть за данного персонажа, вам он может очень понравиться, ибо он достаточно веселый. В этом видео я покажу сильные и слабые стороны этого персонажа, посмотрим как правильно за него играть, а также соберем наиболее оптимальные сборки. Не хочу забивать вашу голову кучей информации, поэтому давайте по порядку. Из всех сборок, которые вы можете собрать за Рэмбо, вы соберете либо зонера, либо зонера-антизонера. Все это из-за большого количества хороших инструментов на расстоянии, которыми вам будет эффективно пользоваться. Также можете играть и в прессинге, но лучше делать и то, и другое. Мобильность у Рэмбо достаточно хорошая. Можно быстро как изближаться, так и отдаляться от противника. Причем рывки Рэмбо достаточно длинные и имеют медленную анимацию в начале и быструю в конце. Точно такие же похожие рывки есть у других зонеров в игре, например у Шан Цунга. Такая мобильность позволит еще эффективнее играть за Рэмбо в зонинге. Апперкот у Рэмбо достаточно быстрый, 9 кадров, и в принципе со своей задачей он справляется. Однако попасть нужно строго ножичком, если противник перелетит вас, вы его не заденете. Тычки вниз 1 и вниз 3 у Рэмбо достаточно хорошие. При попадании в блок вы 2 раза подряд ее не нажмете, но если она по противнику попадет, вы сможете начать атаку либо броском, либо какой-нибудь серией. Тычка вниз 4 у Рэмбо не настолько хороша, ибо имеет достаточно долгое восстановление. Подсечка у Рэмбо обычная, ничем не примечательная. Можно использовать в качестве миксапа с некоторыми атаками. У Рэмбо есть 4 уникальные атаки. При этом 3 из них вы будете использовать в комбо. Такие атаки увеличат ваш урон. Последняя уникальная атака вперед 4 является оверхедом, который отнимает 90 урона и на котором есть крашинг блоу, если вы попадете этим ударом 2 раза подряд. Удары сверху можно блокировать только стоя, поэтому эта атака отлично подойдет для разводок. У Рэмбо после короткого прыжка есть достаточно длинный удар луком, который будет сложно наказать. Есть также удар ногой, но нужен ли вам он, если у вас есть вперед 4, на котором есть еще и сокрушительный удар. Прыжки у Рэмбо ничем не выделяются. Единственное, Рэмбо не делает сальто, из-за этого некоторые прожектайлы нельзя перепрыгнуть. Удар ногой в воздухе у Рэмбо имеет отличную область попадания. Однако она достаточно медленная, 11 кадров, выиграть воздух будет сложновато. Удар двойкой в воздухе как раз для этого и предназначен, но он достаточно медленный, 9 кадров. Лучше использовать удар однеркой, она, во-первых, 8 кадров, во-вторых, она даже лучше для напрыжки подходит, чем удар двойкой. Вейкап атака вверх 3 у Рэмбо идеально для зонинга. Вы откатываетесь назад и можете продолжать зониться. Вверх 2 же достаточно длинный, отлично подойдет после чистых блоков. Броски назад у Рэмбо достаточно интересные. Во-первых, они имеют долгую анимацию. Во-вторых, бросок назад, например, оставляет Рэмбо достаточно далеко. На броске вперед же есть сокрушительный удар, условия которого не падать и не прыгать в течение 10 секунд. Чуть позже мы рассмотрим, как можно на этот крашинг блоу выйти. Итак, переходим к основным сериям. Серия 1-2-1. Быстрая серия из 3 ударов. Хорошо подойдет для быстрых наказаний. Спецприем не отменяется. При этом эту серию можно наказать при помощи чистого блока. Вы можете сделать 2 удара, и тогда вы сможете отменить спецприем. Но при этом 2 удара делать небезопасно. На блоке вас за это накажут. Одиночный удар имеет скорость 8 кадров, то есть как у многих зонеров. Совпадение ли? Не знаю. При этом на блоке всего -1, можно использовать в принципе для прессинга. Серия назад 1-2-1. Хорошая длинная продвигающая серия. При этом на блоке безопасно. Второй удар, кстати, бьет сверху, поэтому блокировать его можно только стоя. При этом вы можете отменить спецприем. С некоторыми спецприемами появляются миксапы, но они не настолько хороши, и опытный игрок сможет на все реагировать. Просто назад 1 достаточно длинный удар, но в одиночку он в принципе бесполезен. -6 на блоке, для прессинга он не подойдет. Вперед 1-2-2 наша основная серия для наказания. Она начинается с среднего удара, еще и ведет на комбо. Это основной универсальный комбо-лаунчер Рэмбо.
При этом этой серии нельзя ни в коем случае попадать в блок, потому что она полностью наказывается. Вы, конечно, можете не доделывать на втором ударе, и противник тогда может не успеть вас наказать. Но и тут есть дыра для чистого блока. Используйте эту серию только для наказания, за исключением, если у вас стоит кастомный мув Командос. Одиночный удар является средним и при этом минус 7 на блоке, то есть для прессинга не очень подойдет, но особо неопытных игроков можно развести, например, сделать вперед один бросок. 2-2-2, прямо как мои оценки в школе. Серия с большим нокдауном, можно использовать в качестве завершения комбо. Вы можете делать также 2 удара, и тогда 2 удара вы сможете отменить спецприем. Также они безопасны. Одиночный удар, кстати, не так уж и плох. Это 9-кадровый высокий удар, при этом на блоке всего минус 2. Для прессинга подойдет, можно сделать двойку и бросок. Назад 2-2-1. В некоторых вариациях это основная серия Рэмбо. Это также комбо-лаунчер, который отменяется спецприем. При этом на блоке наказывается. Однако вы можете не доделывать серию и остаться в безопасности. Одиночный удар также очень хорош. Минус 1 на блоке, при этом средний удар. Это основной прессинг-инструмент Рэмбо. Назад 2-2-4. Честно говоря, эта серия не очень хороша, может использоваться в качестве завершения комбо. Есть дыра для чистого блока. Вперед 2-1-1 имеет очень хороший урон при попадании. На блоке, к сожалению, наказывается. Однако вы можете сделать серию вперед 2-1-4. Вместо удара камнем в конце будет удар ногой, и тогда будете в безопасности. Но не тут-то было. На втором ударе в любом случае есть дырка для чистого блока. Одиночный удар очень длинный, хороший, средний, и позже я покажу несколько разводок с этим ударом. Последняя серия, одна из лучших у Рэмбо, это назад 3-3. Она имеет большой урон и при этом отменяется в спецприем. И что самое главное, безопасная на блоке. Одиночный удар у Рэмбо назад 3 имеет минус 6 на блоке, при этом 12-кадровый средний удар. Для прессинга все-таки не подойдет. Переходим к базовым спецприемам. Одним из таких является лук у Рэмбо. За один заход можно выстрелить до 3 раз. При этом лук можно отменять после любого из выстрелов. Или не стрелять вовсе, а использовать в качестве прессинга, но это, конечно, не самый лучший вариант. Выстрелы из лука отнимают очень хороший урон, при этом может закомбиться в другие стрелы. И сделать это не так уж и просто. Вам нужно удерживать двойку после каждого из выстрелов, потом отпускать и снова нажимать, при этом опять же удерживать. Это нужно практиковать. Следующим спецприемом является подкат. При этом после подката вы можете откатиться назад. И неважно, вы попали подкатом в блок или нет. При этом у подката есть еще и дальняя версия, чтобы вы могли подкатиться еще дальше. У подката также есть усиление, вы можете получить больше урона, но после усиления вы всегда будете перекатываться назад. Отлично подойдет для зонинга, опять же. Подкат с перекатом не так уж и просто наказать, противник должен быть готов. Последний и самый сильный базовый спецприем Рэмбо — это вот такая ловушка, которая имеет две версии, ближнюю и дальнюю. На самом деле это простой зонинг инструмент, который будет использоваться в качестве зонинга, но он очень хорош. Во-первых, этот спецприем средний, а во-вторых, сам Рэмбо пригинается под высокими выстрелами, что позволяет зониться еще эффективнее. Друзья, а вы уже поняли прикол? Даже два базовых спецприема из 3 — это инструменты для зонинга. И даже после подката есть перекат, чтобы вы могли откатиться назад и снова зониться. И это я даже не забегаю вперед, там дальше будут еще зонинг инструменты в кастом приемах. Поэтому это значит, что Рэмбо все-таки зонинг персонаж. Вы должны будете держать дистанцию, вам эффективно так делать. Поэтому я хочу, чтобы вы опирались от этого. Да, мы можем собрать еще и прессинг сборку за Рэмбо, но она не будет такой же эффективной, как зонинг. Потому что лук, ловушка, но это слишком хорошие инструменты, чтобы их не использовать. Сейчас мы изучили лишь приемчики, которые есть вообще у Рэмбо, но нам нужно собрать еще и сборки. Каждый из вас вправе создать свою сборку. Ну а я покажу вам парочку своих и объясню, почему эти сборки являются самыми лучшими, по моему мнению.
Итак, я собрал вот такую небольшую таблицу. Слева вы видите базовые спецприемы Рэмбо, то есть те, которые не занимают слот, а уже есть у Рэмбо по стандарту. Справа же, как несложно догадаться, кастомные приемы. Наша задача собрать сначала приемы, которые заменяют базовые по стандарту. Для чего? Потому что такие приемы должны быть сильнее имеющихся базовых. Потому что ничего себе, во-первых, вы заменяете свой базовый спецприем, еще и слот тратите. Поэтому будьте любезны, будьте лучше, чем базовые. Таких спецприемов, как мы видим, у нас 4. Спрятанный М60. Этот прием заменяет лук и отнимает неплохой урон. При этом, как и лук, не комбится, потому что достаточно долгий и имеет хороший пушбэк на блоке. Только вот он высокий, и на реакцию можно присесть. Понимаю. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. То есть вот так, да? Ну-ка, а если усиленно? Ага. А если против меня, например, не терминатор? Ладно, понял, в помойку. Следующий прием — ловушка булава. И этот прием не так уж и плох, на первый взгляд. Кстати, имеет две версии, несмотря на то, что в списке приемов написана только одна. Про дальнюю версию почему-то ни слова. По идее, это улучшенная версия обычной нашей ловушки. Она должна ловить воздух. Только вот... Да ты издеваешься! При этом на блоке ужасная фреймдата, наказывается всем, чем только можно. Такой прием явно не стоит одного слота, особенно если учесть, что и стандартная ловушка крутая. Стоит ли мне говорить про Crashing Blow, условия которого попасть этой дичью 3 раза подряд? В принципе, исходя из этого, эти два приема можно отсечь. Они не настолько хороши, и базовые приемы могут тягаться с ними по силе. Остается кувырок и крадущийся леопард. И кувырок — это уже другой разговор. Действительно, этот прием лучше, чем стандартный подкат. На ней есть отмены, хороший сокрушительный удар. Да и просто как антизоник инструмент он офигенен. Этот прием явно стоит внимания, особенно в некоторых матчапах. Кувырок имеет две версии, ближнюю и дальнюю. В принципе, во всех случаях лучше делать дальнюю версию, ибо разницы не будет. Но когда вы находитесь в упоре, делайте именно ближнюю версию, иначе вы перепрокувыркаетесь. Еле выговорил, надеюсь, такое слово есть. Когда вы делаете кувырок, Рэмбо всегда бьет ножом, и вот это уже вы сможете наказать. Но если вы усилите, Рэмбо ударит оверхедным луком, и это уже будет безопасно. Однако кувырок, конечно, не джейлит, поэтому нет смысла уважать, и просто можно влезть и наказать обе опции. Вы, конечно, можете отменить, все отмены минусовые, но зато заставите оппонента промахнуться. В общем, кувырок — это крутая тема, особенно за счет своего сокрушительного удара. Но крадущийся леопард мне нравится гораздо больше. Крадущийся леопард — это ползание, один из самых крутых спецприемов Рэмбо, на мой взгляд. Подними голову! Подними голову! Без шуток, ползание — это очень сильный инструмент. Во-первых, как антизоник опция. Во-вторых, на ползании есть бросок, неблокируемая атака. В-третьих, атака ножом, низкий удар, то есть еще и миксап опция. В-четвертых, есть парирование. И в-пятых, отмена. Это, считай, командная стойка, здесь столько опций, и это всего один слот. С этим приемом есть куча разводок. После любой серии вы можете сделать миксап или же бросок. Если противник выпрыгнет, вы можете чиркнуть ножом. Если вы думаете, что вам сунут полку, вы можете сделать парри. В общем, приемов куча, и это, наверное, лучший прием, который заменяет базовый стандартный. Итак, из 4 заменяющих приемов 2 оказались не очень. Остальные 2 нормально, но они конфликтуют между собой. Поэтому из 2 этих приемов предпочтение я дам крадущемуся леопарду. Давайте же теперь посмотрим на спецприемы, которые добавляют, а не заменяют имеющиеся. Это наши оставшиеся 6 приемов. Сразу хочу начать с спецприема кранты. Это командный бросок, и это must have. Командные броски в Mortal Kombat 11 — это грозное оружие у любого персонажа. И это неудивительно, вся игра зациклена на бросках. Командный бросок же нельзя порвать. Плюс усиленная версия отнимает чуть больше урона, оставляет Рэмбо в удобном положении, меняет угол, если вам это надо, используется в комбо. В общем, такие приемы на вес золота, но у них есть очень большой минус.
не каждый игрок сможет нажать эти командные броски. Ладно я играю уже давно, и для меня это не составит труда. Но если вы просто новичок или средний игрок, нажать 4 кнопки за маленькое количество времени, ну это очень тяжело. Поэтому давайте так. Командный бросок это сильнейший прием, но он не для всех. Поэтому я рекомендую ему всем, кто умеет нажимать командные броски стабильно. Либо тем, кто хочет научиться их прожимать. В противном случае кранты мы брать не будем. Прием Командос добавляет несколько специфичных серий. 2 из них заканчиваются броском. Например, 1-2 бросок. Или вперед 1-2 бросок. То есть это заблокировать нельзя, только присесть без блока. Также есть комбо Эндер, назад 3 бросок, который, кстати, броском не является, а просто череда ударов ножом. На блоке, кстати, наказывается. И Командос, я думаю, подойдет многим новичкам, потому что это легкий выход на достаточно сильные разводки, с которыми не все знают, как справляться. Идея Командоса в том, что вы не можете блокировать до конца. Последний удар бросок, и вы обязаны сесть без блока. Но тогда вы становитесь уязвимыми к обычным сериям, которые не заканчиваются бросками. Но я как профессионал должен был проверить, все ли работает на должном уровне. И записал 4 варианта атаки, с бросками или без. И попробовал позащищаться. И вот что из этого вышло. Как вы видите, я покрываю все опции Рэмбо одновременно. Наказываю за бросок и не попадаюсь на удар. Это банальный Option Select. Мне понадобилось около 5 минут, чтобы понять тайминг того, как контрить все опции. Нужно отпустить блок в нужный момент и нажать снова, сразу же. И РПБ. Короче, это таракан, который восстанавливает вам здоровье. И с каждым разом он восстанавливает вам все меньше. Если вы съедите 7 таких жуков подряд, то Рэмбо станет плохо и его вырвет. И тогда, если вы съедите следующего жука, будет сокрушительный удар. Восстанавливается больше здоровья. Ну, упаси боже, какой дурак придумал этот прием. Точнее, какой дурак дал скорость 103 кадра, чтобы его никак нельзя было выполнить никогда. Единственный безопасный способ съесть таракана — это иметь при себе силки. Но ради чего? Ради 60 хп? Да вы урона сделаете на 350. Зачем вам это? А сокрушительный удар — это надо, чтобы ваш Fatal Blow был в кулдауне. Кто вам даст сделать это? После силков делать? Да лучше уж закомбить. Таким образом, список бесполезных приемов прибавляется. Идем дальше. Артиллерийский удар — это сетап-граната. Она вполне неплоха, отлично подойдет для зонинга или для сетапов. Можно кинуть 3 версии: ближнюю, дальнюю и среднюю. Этот прием требует изучения, понять, какие сетапы лучше делать, как эффективнее зониться и прочее. Мне нравится, я бы взял, если бы не мина. И клеймор — это уже другой разговор. Мина стоит примерно 5 секунд, после чего взрывается. Мало того, что мина это сетап-инструмент, так она еще и для зонинга отлично подходит. Вы ставите мину, отходите назад и просто зонитесь. Нужно ли мне говорить, что и так мощный зонинг Рэмбо становится еще сильнее за счет мины? Если вы возьмете с собой мину, вы и так сильный зонинг сделаете еще сильнее. Поэтому, как по мне, мина это тактически очень сильный инструмент. Предпочтение я дам именно клеймору, а не артиллерийскому удару. Ну и последний кастомный мув — это силки. Силки — это отличный универсальный прием, который помогает выйти на более дамажные комбо. Силки — единственный прием, который занимает 2 слота. При этом у Рэмбо урон с комб сильно увеличивается. Ну что, исходя из нашего математического анализа, мы получаем следующее. У нас есть 4 приема, которые заменяют базовые. При этом 2 из них не стоят того. Это спрятанный М60 и ловушка булава. Остальные 2, это крадущийся леопард и кувырок через плечо, конфликтуют между собой. И из этих 2 спецприемов я предпочтение дам крадущемуся леопарду. Из тех приемов, которые добавляют, а не заменяют, один единственный прием, жук и РПБ, не стоит того. У нас есть явный фаворит в спецприемах, это кранты, командный бросок, который является лучшим приемом Рэмбо. И среди оставшихся 4 приемов, артиллерийский удар, мина-клеймор, силки и командос, артиллерийский удар и командос явно уступают по эффективности мини-клеймору и силкам. При этом одновременно взять мину и силки нельзя, они конфликтуют. Поэтому, сопоставив все воедино, я собрал несколько сборок.
Вариация спамбо ультимативная. Вы берете командный бросок, мину Клеймор и крадущегося леопарда. В зонинге это самый сильный Рэмбо, при этом в ближнем бою вы будете постоянно миксить бросками через командные захваты и через крадущегося леопарда. Уродская вариация, которая будет поджигать пуканы вашим противникам. Армэмбо фигни не посоветует. Если вам нужен жесткий урон, при этом оставить крутой зонинг и ближку, то это идеальный вариант. Силки и кранты. Эта вариация и предыдущая две королевские, так сказать, роялицы. Если у вас недостаточно пальцев для ввода командника, то вариация пальцев нет идеально для вас. Крадущийся леопард идеально заменит ваш командный бросок и откроет даже больше разводок. При этом у вас все еще полно урона за счет силков. Если вам надоели спамящие зонеры, а вы сами при этом постоянно хотите зонить, то вариация ГР как раз для вас. Против вас нельзя будет зонить. При этом вы в зонинге будете выигрывать, а за счет силков будете еще и наносить кучу урона вблизи. Вариация Сикандер отлично подойдет новичкам. При этом она особенно эффективна против таких же новичков или просто средних игроков, которые не умеют защищаться против командоса. Я знаю, что комбо это самое интересное для вас, но есть ли смысл забивать вашу голову комбами, которые вы редко сделаете в матче? Поверьте, на каждую ситуацию вам надо всего 1-2 комбо. Давайте я вам покажу на каждую из вариаций по 2-3 комбо, которые вам просто нужно зазубрить и все. Стартер вперед 1-2-2. Помните, что этот стартер для наказания. И только если у вас нет силков. Почти такая же комба, но с тычкой. Гораздо сложнее будет сделать, но и урона чуть-чуть больше. Очень простая и основная комба за Рэмбо без силков. Эту же комбу надо делать после Crushing Blow апперкота. Опять же такая же комба, но можете снова добавить тычку. После Crushing Blow на броске мы делаем ту же комбу, которую мы делали чуть ранее. Либо с тычкой, либо без. Выбирайте сами. Очень все похоже после Вверх 2. Все точно так же. Можете вставить тычку, если захотите. В углу комба немного другая, тройка добавляется. Все еще со стартера, который только для наказания. Теперь, если у вас есть силки и вы хотите накопить Crushing Blow на своем подкате. Теперь более оптимальная комба. Она еще и заряжает ваш сокрушительный удар на броске вперед. Вперед 3 сделайте чуть позднее. Ну и самая сложная комба, она и отнимает больше всего, но при этом не заряжает ваш сокрушительный удар. После КБ на броске делайте одну из 3 ранее комб. В углу вот такая комбулька. При этом стартер не обязательно должен быть B3-3 во всех этих комбах. Может быть вперед 2-1 или назад 2-2. Если у вас есть силки, но нет командника, вы делаете те же комбы, только заканчиваете ловушкой. Те же самые комбы, что и во второй вариации. Только вместо командника в конце вы делаете ловушку вниз-назад 4. Если у вас кувырок, то все то же самое. Единственное, добавляется вот такая комбулька с сокрушительным ударом. Если у вас командос, все комбы вы завершаете с помощью своего нового комбо-энтера. Назад 3, бросок. Немного другая комба, если вы не хотите заряжать сокрушительный удар на броске. В углу рекомендую всегда заканчивать с помощью назад 3 бросок, потому что вы оставляете противника на ногах для прессинга с большим плюсом. В принципе, это все комбы, которые вам достаточно знать. Единственное, вы можете добавить еще фатальный удар в конце любого комбо, например, вместо командника или ловушки. И еще, если у вас есть силки, опять же, не обязательно, чтобы стартер был назад 3-3. Стартер может меняться, например, вперед 2-1 опять же, или назад 2-2.
На само комбо, кроме как небольшим уроном, ничем не отличается. Ну что, вот мы и перешли к тактике игры и как вести бой за Рэмбо. Перед вами я играю с одним из лучших игроков мира и Европы. И здесь, чтобы выиграть, нужно будет сильно попотеть. Как я и сказал, Рэмбо это зонинг персонаж, и так и есть. За Рэмбо вы должны активно зонить противника, чтобы он наконец подошел к вам. Вблизи вы играете от командного броска, если он у вас есть. Если у вас нет командного броска, то вы играете через обычные броски и разводки, например, через командос или перекаты. Как я и сказал, наша цель это выиграть в зонинге, заставить противника подходить, чтобы делать выпады с контратаками. Чтобы выигрывать в зонинге, мы должны приседать под высокими прожектайлами с помощью нашей ловушки. Не пытайтесь постоянно идти в ближку, вот здесь я совершил ошибку, мне стоило отойти и просто позониться. Игра от тычек очень важный аспект. Если тычка попадает, это ваш шанс выйти из угла. При этом часто после того, как командный бросок попадает, вам стоит продолжить прессинг для большего урона. В особенности за Рэмбо очень важна игра через стаггеры. Проверяйте противника одиночными ударами и продолжайте их броски. Все еще держите в голове, что зонинг это ваша лучшая опция. Но при этом убедитесь, что у вас полно экрана позади, не надо загонять себя в угол. Игра на вейкапе ключевой аспект игры за Рэмбо. Вы должны по максимуму использовать нокдаун противника, не промахивайтесь командным броском, ни в коем случае не торопитесь сразу бить ударами, а дождитесь пока оппонент встанет и только потом атакуйте. Так вы будете наименее предсказуемы. Если вы отточите этот навык, вы будете гораздо эффективнее. По сути, когда противник падает на землю, у вас открываются миксап опции. Вы можете сделать либо бросок, либо что-нибудь еще. Короче, опций куча, и я думаю, это вполне эффективно. Но все же контратаки это наше сильнейшее оружие. Сильнейшее оружие у любого зонера. Вот такая идеальная ситуация должна возникнуть во время матча. Здесь я выиграл в зонинге и заставил противника подходить. Вы видите это по ХП. При этом у меня еще полно пространства сзади. Но я не спешу пятиться назад. Посмотрите еще раз. Я специально держу такую дистанцию. Как мы видим, противник сидит в блоке, ибо боится моей ловушки. И это неудивительно, ведь я его перед этим этой ловушкой много раз накормил. И вот причина, по которой я перестал пятиться назад и продолжать зонинг, как раз в этом. Я увидел возможность для контратаки. Противник пытался среагировать на выпад своей тычкой, но не успел, я был гораздо быстрее. Посмотрите еще один момент. Снова у меня возникла точно такая же ситуация. Только в этот раз мне даже зонить не пришлось. Противник явно нашугался и уже заранее в новом раунде поставил блок. Но я держу в голове, что в прошлый раз эту реализацию я использовал. Поэтому мне нужно быть аккуратным. Я думаю, что мой противник пытается меня обмануть. Ага, я так и знал. Противник хотел подловить меня на тычку. Я это знал, поэтому решил проверить. Сделал небольшой шажок вперед и остановился. Увидел, что оппонент делает тычку, и я просто прыгнул. И такие выпады не обязательно делать с броском. Да, бросок наиболее эффективен, потому что он не блокируем. Но не можете же вы каждый раз делать бросок, а вдруг противник просчитает и присядет без блока. Поэтому, как я и сказал, контратаки это ваше сильнейшее оружие. Вы зонитесь до тех пор, чтобы заработать себе лайфлид, то есть преимущество по здоровью. Как только это вы сделаете, ваш противник будет вынужден к вам подходить. Ваш зонинг при этом станет еще эффективнее, и у вас открываются разводки с контратаками, противнику будет гораздо сложнее. Поэтому держите это всегда в голове, и давайте уже посмотрим, какие разводки вообще бывают у Рэмбо. Попробуйте брать ход с помощью вперед 4. Мало кто ждет оверхед. Но еще лучше брать ход командным броском. Но аккуратно, смотрите, чтобы без блока не присели. На крашинг блоу после вперед 4 можно выйти с помощью голого прыжка и дальше сделать снова вперед 4. После стаггера назад 2 отлично подойдет командный бросок. Если бросок читают, то делайте полную серию. Выпад с броском, ранее я об этом говорил, одна из самых сильных разводок. Разменивайтесь луком со снарядами противника. Лук отнимает больше урона. Вперед 2 захват после ползания — это отличная разводка. Так же, как и вперед 2-1 захват после ползания.
Если вы думаете, что противник прочитает ваш захват, то просто чиркните ножом. Ваш противник не сможет ни выпрыгнуть, ни вставить поку. Делать захват после ползания можно после любого стаггера, но после вперед 2 и после вперед 2-1 дырка гораздо меньше. Не уходите далеко от мины, иначе противник сможет ее перепрыгнуть. Поставьте мину и стойте рядом с ней. Не дайте противнику напрыгнуть. Либо просто встаньте в упор к мине и просто блокируйте напрыжку. Противник сам на ней взорвется. Второй удар в серии назад 1-2 оверхед. Вы можете сделать назад 1 и чирк ножом после ползания. Миксап. Напрыга рукой в командник — это классика, причем одна из самых эффективных. Зарядить сокрушительный удар на броске вы можете с помощью своих длинных комбо. После силков подождите немного, делайте наиболее длинные комбо и 10 секунд пройдут очень быстро. И ваш следующий бросок будет с сокрушительным ударом. Очень много урона. Миксапы серии назад 1-2 можно делать и без ползания, например, делать подкат. Напрыга ногой отлично продолжается Fatal Blow. Так же, как и серия назад 2-2-1. Раскачивайте оппонента движениями, чтобы подловить на ловушку. С помощью кувырка можно зониться до посинения. Когда противник подходит, вы можете менять каждый раз угол. Ну что, друзья, надеюсь, вам примерно понятно, что из себя представляет Рэмбо, какие сборки за него можно собрать, какие комбо можно делать, как разводить и прочее. Мне вообще нравится Рэмбо. Я знаю, многие мои подписчики тоже будут играть за данного персонажа, поэтому я и сделал этот гайд. Было очень сложно, я потратил очень много времени, так что буду очень рад вашим лайкам, друзья. Пишите, понравилось ли вам это видео. И если да, я выпущу такой же гайд по Рейну и Мелине. Помните о главном, не стесняйтесь все-таки зонить и контратаковать. Также броски, их надо использовать как можно чаще. С вами у микрофона был я, Арен Кратос. Подписывайтесь на мой канал, а также на канал Микаила, ссылочку я оставлю в описании. И мы увидимся уже совсем скоро, друзья. Не скучайте, не болейте и всем пока-пока.